О, мастер, мой корабль был подбит на Дантуине. Гривус, ты молодец, что смог сбежать. Мой мастер наградил. Но мой мастер не награждается победой. Обнаружены наступаешь божение Гриву. Оракул Кейто Неймодии. Отлично. Коди, разведай обстановку. Да, я к нами. Давай, что координаты? Да, обнаружен. Ты по координатам. Быстрее Гривуса, командир. Меня канал взгляните. Похоже на какую-то дверь. Папа, а здесь нужен пароль. Может попробовать меня. Нет, есть более искусственный способ. С помощью силы. Гривус, так ты ушел к дуку? Магистр убил. О, после видеть на Кейто Неймодии. А я-то как не ожидал. Я спел с этим чадаем мастер. Нет. Гривус, я сам. Не надо тебе было ссылаться на Кейто Неймодию. Это вам так только кажется. Мастер. Иди, Гривус. Он чина убил.
Отведите генерала к черту. Понял. Появляемся на незримой дуа. Понял.